Алло. Добрый день. Да, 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 да. Я вас слышу. Да, и мы оцепили территорию, да, вы mm -hmm. люди не подошли к ней близко. Не, ну просто как просто один вопрос какой-то интересно. Просто граната лежит, знаете, у дорожки, где люди ходят, где дети гуляют, а вы только через час реагируете на такой вызов. Спроси номер, номер оператора. Назовите ваш номер. Пусть, ну, пусть номер свой назовет, да. А, я понял. Ну, мы, мы на деревянке вот, смотрите, мы на деревянках между синей заправкой Маршал и церковью, которая на углу поворота от Ленина деревянка. Вот мы по центру между ними На автостоянке, скажи, Номер оператора спроси. Она, она находится от пешеходной дорожки в двух шагах. в шаге даже. Я на нее наступил. Я на нее наступил. Мы звонили, у них заняты это, все Я понял, тогда я вызываю милицию, хорошо. Номер оператора спроси. Назовите себя, скажи, с кем. А я... а назовите себя, пожалуйста. С кем как я? Вас зовут. Александр. Номер. Ну, номер, Игорь номер, номер спроси. Браку. Номер ваш. Ладно, все. Я вас понял. Я вас тогда, я вас тогда буду здесь ждать на всякий случай. Буду пока вызывать милицию. Но это между церковью и синей заправкой по улице Деревянка. Скажи, вот На стороне церкви. церкви да. Угу. да Короче, он тебя отморозился. Да? Вот смотрите, в 18.31 была вызвана милиция. После 10 звонка в милицию. У них все время были либо заняты операторы, либо еще что-то. Вот 18.31. Сейчас уже 18.39. Теперь просто ради интереса мы еще раз включим камеру. Когда будет э, время, покажем время прибытия сотрудников милиции. 17, ой, вот, 18.39. Милиция прибыла. Зна, зна даже? И кольца чеки я не заметил, потому что вызывать.

да потихонечку, видишь, служим. Сейчас а места еще есть? А? я ближе да, к лету, наверное, на к вам. Есть, есть, А, он, у меня друг хочет туда в батальон. Вам да. можно? Ну, можно. Он говорит, пацаны, я же говорю, это милиция. Ты мне скажи, зарплата да, Четыре, да, стабильно.